Это касательно а, того, что я писал, что рай будет место Дупрова, то есть а, обязанности, которые исполнял Владимир Анатольевич, а, как по его словам, так по словам администрации, он а, не совсем справляется с этими администрациями. И решил сделать еще одну должность ректора. что вместо Бугрова имело все-таки теперь все вопросы, которые а, касались Бугрова Владимира Анатольевича, все подания бумажки, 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 проведения каких-то объектов, концертов, мероприятий. Это теперь обращение будет идти непосредственно к Шамарию Вячеславу Викторовичу. Готовы к вопросу? Mm -hmm. самого приказа нет, поскольку, как мне известно, эта система идет, что а, несмотря на то, что как бы, это ректор называет себя команду по а, делать по Донецку, согласно закону, органы своего образования заканчивают это все, а, эти бумаги все равно идут еще через университет, нас есть проект, который мы подавали в Украину, был в а сегодня мы встречаем его, ну, это не просто, что мы Ректора там был ну, так же сам Владимир Антонович, мне позвонили Ну, него, того, что ректор сказал зайти. Стоял приемный, мне говорят, что нужно подписать положение проекта. Я говорю, что да, я подпишу, можно сейчас... Ну, я сейчас. Владимир ну, я довел Владимир Анатольевич, Ну, не поймите неправильно, это будет. То есть, это, что... Он говорит, нет, все хорошо, нормально, он говорил, что ничего же не мешает погода для а, Шамрая, но тем не менее ничего же не мешает, чтобы я остался так же самым про просто как вычто на Я подписал это все. То есть сидел то есть, секретарь, сидел Гугров, а, Шамрай, сейчас, посмотрим, а, после этого всего я подписал, но на следующий день мне сказал а, Саренко, Елена Владимировна, что это неправильно, поскольку а,

Yeah Притрах. То есть это решение исключительно. Just is I

главы департаментов и глава ЦВК. По идее, интересно, давайте посчитаем. Давайте посчитаем Поднимите руки, кто главу парламента на факультете. Нет, нет, нет.

da ver mm -hmm. І в этом плані, що проголосували самі главу, максимально щось сотрудники. Чому? Ну, еще раз. Почему еще раз? Почему іменно глав? Почему без департаменту. Ну, є положенню, що до структури, до студентського парламенту входять голови факультетів, студентських підрозділів, і є члени департаменту. Я понимаю, что законы выше, но в законе просто сказано Закон про органы самоврядувания, там это не регламентировано. <реклама> просто понимаешь, Даниил, получается то, что э, создаются <связывая> отдельными людьми отдельные критерии, и сейчас мы должны жить по этим отдельным критериям. Мы не можем. Мы да, я же не могу Вот поэтому я и говорю. Значит, тогда что дальше делать? Либо мы завтра собираемся, либо в понедельник, либо вообще не собираемся. И по факту никогда нигде не лезем. Давайте лучше это реально будет. Если я вам написать этот вам... а <как> мы не согласуем какого-то корректора. Будет зависеть от того, Поэтому я предлагаю перейти к этому вопросу и подписать. Потому что мы соберемся по счетскому, ничего не что... зависит. Влад, скажи, что от нас вообще <как> ничего не зависит <как> в этом мире. От а, а, нас зависит то, что мы реально можем... Что? А, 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 а... Почему?

У нас есть от ректората какой-то дедлайн, когда мы должны подать в этих с протокола заседания о том, что мы подтвердили или не подтвердили. Но можно. Ну, По поднятию руки, не да. По поднятию руки. Все. Да. В общем, смотрите. Мы начали голосовать, нас в голосовали, проголосовали, оказалось, что мы оказалось, что перед этим еще. Да, я уже поставил свою подпись, но то, что мы голосуем, это, по сути, оно уже не имеет никакой <су> силы, потому <су> что подпись стоит, код. да. Кому потом доказывать, что подпись стоит, но она не имеет никакой юридической силы, я тоже не знаю, да, может, это я это буду рассказывать, честно yeah. говоря, если... Судя по всему, на протяжении последнего времени деятельность детского клана, да, точнее, не обижая всех глав и всех присутствующих в детстве детского клана, деятельность нового детского клана да, университета заключается в том, лишь бы шишки у него не летели. То есть, как я представляю себе эту ситуацию? Эти, попросили прийти, попросили прочитать, да, написал, но потом там уже как-то было Оказалось, что никто не отвечает по-большему. Очень? И... Но ну, он их не может. Что делать с этой ситуацией дальше, я не знаю, но это уже на решение всех остальных. Честно, я хочу вот сюда сейчас уйти, потому что, честно, это оскверняет э, само, само название этого да, Советского парламента и наличие моего так скажем, здесь. Через два дня у нас будет очень а потом 嗯。<music> <music> Група. Не хочу обратиться між тебе. Нікого сюди вчити. Ні. Це не перша і не остання ситуація. Взагалі, я не знаю, куди ця організація йде. Тому що мені, в не знаю, мене волос дружить, я сюди віддав півтора року. Я приходжу ще чи півроку не прийшло. Мені дійсно стороно, мені дійсно не може стати і ти більше не проходить. Я хочу доручити до кожного господарства. Для чого ви тут сидите? Для того, щоб просто схилити голову і мовчати? Чи представити інтереси студентів? Для чого люди на Майдані помирали? Для того, щоб в провідному виді держави таке було? Давайте встанемося.

Просто, ну, да, сейчас что? мне кажется, вопрос даже не в том, а, ну, как бы подписал именно эту бумагу или не подписал, а в том, что человек, а, ну, как бы совершил то, на что не, недостаточно полномочий, да, Данил? да, это... Не, не посоветовавшись с Вот не и, не как не бы, и здесь, и здесь да, сейчас да, а уже идет.